Вообще-то жизнь прекрасна, если правильно подобрать антидепрессанты. Такой я человек, зла не помню, приходится записывать. Не ищи в людях плохое. Плохое в людях само тебя найдет. Если твоя жена клад, то тебе принадлежит только 25%. Деньги меня не волнуют, они меня успокаивают. Лучше переспать, чем недоесть. Женщина не воробей, залетит не прокормишь. Иногда приходится прикинуться дурачком, чтобы не выглядеть идиотом. Я вам не диван, чтобы быть удобным.